Ты что лазишь тут? Ты что стучишь? Ты мне разбила голову. Я сейчас вызову полицию и будет Да, тебе... вызывай. Да. Я сейчас вот это подам на Подавай, тебя. подавай. Ты тут пьяная лазишь и Да стучишь какая нам дверь. разница? Извини, ты ко мне стучишь. А это все равно. Я не к тебе, а ты здесь кто? А ты кто здесь? Алкашка. Ты чего ночью лазишь, не даешь людям спать? Я к Ленке вообще-то. Время Имею сколько? право. Да? Да. Ага. И уматывай отсюда. Уматывай отсюда. Круглосуточно.